Ну как в школе? Положи мне салат. Экзамены да, скоро? Да, да, вот это. А Ты сам, куда пошла? Да, все, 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 все. Доставь. Спасибо. Когда я вступаю, не знаю да? пока. Ну юрист, наверное. Не получилось. Так, внимание, внимание. Я хочу произнести тост за нашу дорогую именинницу Таисию Николаевну. И не просто как у -у -у. за самую умную, красивую, милую женщину, ну и как за мать, которая сумела вырастить такую замечательную дочь, такую прелестную внучку и такого удивительного зятя. За вашу дружную, крепкую семью, дорогая Таисия Николаевна. С днем рождения! С днем рождения, мамочка. А это шаль от нас, чтобы согревала вас долгими зимними вечерами. Ой, какая красота! Ой, красота! Это моя мечта. Спасибо. Спасибо. Расцветай яблони груши, Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег рыб. Катюша, На высокий берег на крутой. песню заводила Про степного сизого горла Про Я устала всего. Это тебя тоже. Да, да, все платили у тебя. А ты, ты мне лучше скажи, куда серьги мои делись золотые? Какие серьги? Да сама задевала куда-нибудь. Всю плешь проела уже. Да как это золотые Серги куда-нибудь? Да сволочь ты. Завел тебя кого-нибудь? Да, подарки таскать. Ты хоть бы ребенка постыдился. Я давно говорила, что он гуляет. Мам! Да замолчите вы! Что я в своем доме молчать должна, да? Да вы у меня 20 лет на шее сидите. Да еще грубите. Вор ты и предатель. Вот что я тебе... Вор и предатель. что? Как дела? И совести у людей нет. Ну ничего. Нормально. Он скоро всякую вот грязь, грязь эту всякую, он в дом таскать Слушай, станет. а поехали завтра на рыбалку. А Место это, хорошая Она не хочу. Мямля, Чего не хочу? Геморрой вот я, что я, я рыбу все равно да не ты ем. Все терпишь, терпишь, да что... вы что? Говорились все что ли? Я сказал поедешь. Иди собирай вещи, чтобы завтра странник пошиться. Куда ты ребенка тянешь? Не хочет она с тобой ехать. Ясно? Я не поеду. Да идите вы все. Сам иди. К скатертью дорожка. Иди, иди. Предатель. К любовнице своей пошел. Скоро руки распускать станет. Сегодня 3 мая, седьмые лунные сутки. Символ этих суток ⁇ жезл. Сегодня лучше не произносить лишних слов и не врать. И вообще сегодня лучше поменьше говорить. В этот день на свет появляются люди, способные повелевать, управлять и вести за собой. А это качество истинного лидера. Еще я рекомендую сегодня не рвать зубы, давать нагрузку на руки, хотя бы несколько отжиманий от пола, а также с помощью моего любимого упражнения дыхания пастели очищать легкие. Вот так. И будет все очень и очень хорошо. Мам, ну что ты прям? Вот прошли праздники, многие, безусловно, не думали о... что мам? Много курили, порядок сували, есть порядок. Пили чай, Сухомятку э, желудки ленись, портят. Не Нужны крепкий, кому не потом. Ты иди, Своим иди, и не а, платят, а то опоздаешь. I <laughs> do Это что такое? Эй, эй! Открой! Будешь ломиться милицию вызову. Уходи. Ты что делаешь? -то? Открывай! Я тебе сказала, уходи! К девке своей иди, понял? Вся семья идиотская. Дура, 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 вся семья идиотская. Вот ты-то куда лезешь, елы-палы. Просто собрал вещи и ушел. Но все же к лучшему. Что не делается, все к лучшему. Мам, пожалуйста. Ну, не буду, не буду. Да и серьги твои он ей подарил. Ноги ноженьки, ходить вы не хотите, ходить вы не хотите, а станцевать могли бы еще никакой гордости у людей. О! За ним побежала про фурсетки. Фу. Говоришь им, говоришь. Нет, они не слушают. на две недели не ну, нет, только ума, ну, нету. Ну, ты хоть -то на Наташ -то Нат, но ну, посмотри она на сама меня Думает, она сама соображает. с ним едешь Да, она не нет, ну, ты да какая разница он с кем ее он ее Не могу я она... Не она... могу я больше Ты понимаешь нет, ну неблагодарность. А я могу. Ничего не уберут. Все как навалят, так все и останется. Хоть бы раз спасибо сказали. Ничего, неблагодарность от них. Ничего. За собой чашки никогда не уберут. Ни уважения. Ничего. Будешь паспорт получать. Говорят, не только фамилии, но и имя можно сменить. Ну, что это за имя Наталья? Отец твой придумал. Никогда бы мы тебе такого имени не дали. О, Наташа Ростова. Бегал от одного к другому. Это Гончарова. Та вообще Пушкина погубила. Возьми лучше Екатерина. Вон, Екатерина Великая, Екатерина Дашкова, Екатерина Фурцева. Штаны под день! Модно у них теперь галаштанными ходить. Зацветали яблони и груши, поплыли туманы над... Что это? Ты чего в чужих вещах роешься, а? что ты там ты их у матери взяла и отца подставила. что ну, ты понимаешь, да? что специально ты понимаешь? Всех развела, он, да? он всех развела. Твою мать, он твою мать, он... он, на любовницу променял. Жизнь, да? Отдай, отдай. Это. отдай, это мои, мои. я портили, подарила ей, я развела. подарила матери своей, всех Он мать все равно отдаст любовницу, да? отдай, говорят. Да? Это жил, мои сережки. Я ей Порядок есть порядок. Возьми лучше Екатерину. Никакой гордости у людей. Но он предатель и есть предатель. Неуважение. Ничего. Не все же к лучшему. Что не делается, все к лучшему. 湖区。嗯 <music>